Этот могучий горец правил Аварским ханством во второй половине XVIII века. Историки отмечают, что Умахан Великий мог составить конкуренцию правителю любого государства, окружавшего в то время аварские территории. При нем Хунзахское ханство заметно окрепло, расширило свои границы. Государство аварцев включало в себя 27 свободных селений и 160, плативших дань хану. Они в свою очередь были поделены на 4 округа, каждый из которых в случае необходимости мог выставить 30-40 тысячное войско. Дагестанский историк Магомед Гасаналиев отмечает в одной из своих работ, что Умахан обладал привлекательной внешностью, был приветливым, щедрым и великодушным. Причем последнее качество, по словам историка, преобладало в нашем герое настолько, что за все время своего правления он приказал казнить лишь одного человека, о чем жалел всю жизнь. О храбрости, отваге и полководческом таланте Умахана в 1848 году подполковник Неверовский в своей книге «Краткий исторический взгляд на Северный и Средний Дагестан до уничтожения влияния лезгинов на Закавказье» сообщал следующее. Никогда лезгины не были так страшны, вообще для всего Закавказья, как во второй половине XVIII столетия, а в особенности когда имели предводителем Омар-хана Аварского. Дополняя недостаток материальных средств, дерзкой предприимчивостью и необыкновенной неустрашимостью, он обратил на себя внимание всех лезгинов. Первоначально горцы принимали охотно участие в его набегах, в надежде на верный успех, а потом Омар, приобретя сильное влияние и вес в горах, подчинил себе некоторым образом многие вольные общества. Располагая тогда огромными средствами, он вполне воспользовался своим положением и заставил платить себе дань грузинского царя Ираклия II и некоторых ханов. Умар-хан Аварский по прозвищу Великий. 1761 или 1762, Хунзах, 22 марта 1801 года. Белоканы, Аварский нуцал, правитель единого аварского государства с 1774 по 1801 год. Умар-хан встал во главе аварского ханства в возрасте 12 или 13 лет. При Умар-хане аварское ханство расширило свои границы как за счет сплочения аварских вольных обществ, так и за счет соседних территорий. Умар-хану платили дань грузинский царь, Ираклий Лодербенский, Кубинский, Бакинский, Ширванский, Шикинский ханы, Ахалцихский пашалык. Кроме того, он обложил данью Карабахское ханство, Тушитию, ему подчинялась также Джарская республика и чеченские общества.